Друзья, как вы видите из начальных кадров этого видеоролика, у нас есть с вами очередной повод пообщаться на тему морских аварий и происшествий. Повод, к сожалению, трагический. Да, мы сегодня разберем совсем недавнее происшествие, которое произошло 2 февраля 2026 года в порту Сурабая. Опять упали контейнеры. В этот раз они упали на причал. Вследствие этого падения один из рабочих порта расстался с жизнью. Далее есть решение суда по делу о столкновении контейнеровоза «Салонг» с танкером, который стоял на якоре Stena Immaculate. И вспомним про падение контейнеров в порту Лонг-Бич с борта судна контейнеровоза «Миссисипи», которое произошло в прошлом году. Я это событие тоже освещал на своем канале. С вами капитан Максим, вы на канале Макс Мастер. Это опять выпуск про морские аварии и происшествия. Усаживайтесь поудобнее, полный вперед. Поехали! Итак, первый кейс, который мы с вами сегодня разберем, это падение контейнеров в индонезийском порту Сурабая с борта General Cargo Vessel. Подчеркиваю, это не контейнеровоз, это судно, предназначенное для перевозки генеральных грузов. Чуть-чуть попозже я объясню, что это такое. Само происшествие произошло 2 февраля 2026 года. Есть запись с камеры видеонаблюдения, которая находится непосредственно в порту. Качество не очень, но что есть, то есть. Краткая справка. Порт Сурабая — это порт в Индонезии. Я там был один раз. Не самый лучший индонезийский порт, особенно что касается безопасности и охраны. Не все там гладко. Даже если сравнивать с главным портом Индонезии Джакартой, то, совсем другие стандарты. Собственно, это мы сейчас с вами и увидим. Давайте перейдем непосредственно к просмотру видео, которое было получено с камерой видеонаблюдения, CCTV камеры данного порта. Смотрите, идет погрузка судна, судно стоит у причала, ездит транспорт, который подвозит периодический груз, и в какой-то момент крановщик ставит на борт судна контейнеровоз получает сильный крен. Это даже видно потому, как провисает вот этот вот шпринг-лайн, так называемый шпринг, один из швартовных концов. Во время того, как судно кренится на правый борт, там еще вот, кстати, стоят люди, шпринг провис, но погрузка при этом продолжается. Я должен уточнить, что это судно совсем маленькое. Оно всего 88 метров в длину и работает исключительно в индонезийских водах между портами Индонезии, то есть так называемый каботажный флот. Даже на сайте Marine Traffic немного о нем информации. Я на сайте Equasis не сразу нашел по нему информацию, пока не нашел его имя-номер. Последнюю проверку судно проходило в 2011 году. На данный момент судну 32 года. То есть это очень, довольно старое судно. Почему проверку проходили 15 лет назад, последнюю? Потому что судно работает, как я уже сказал, в каботажном флоте. То есть не покидает вод Индонезии, заходит только в индонезийские порты. То есть международных проверок у него никаких нет. Оно проходит, скорее всего, только проверки местными властями, и мы знаем, если брать страну Индонезию, насколько там развита коррупция, как эти проверки могут проходить, да. В общем, погрузка продолжается, что очень странно, потому что судно получает сильный крен после того, как ставят один из контейнеров на правый борт. Почему сильный крен возникает? Потому что, скорее всего, контейнер полный. Это 40-футовый контейнер, который ставится, кстати, на 2 двадцатки. В нормальных кондициях это допустимо. Есть такие суда, конструкция которых позволяет на 2 двадцатки ставить одну 40-ку. Наоборот, вы не поставите на 40-ку 2 двадцатки, а на 20-ки 40-ку можно поставить. Но учитывая то, насколько судно получило сильный крен после того, как один из контейнеров был поставлен на борт, экипаж должен был уже отреагировать. То есть вахтенный помощник, который следит за погрузкой, старший помощник. Это сильно ощущается, когда судно так кренится в моменте, очень быстро. И они должны были остановить уже в тот момент погрузку. Это General Cargo Vessel. То есть судно, предназначенное для перевозки генеральных грузов.
Оно может перевозить как груз, допустим, насыпью. Да? Есть такие General Cargo, которые позволяют это делать. Также оно может перевозить груз просто в каких-то мешках. Либо на палетах, да, грузят, либо какие-то разобранные конструкции. То есть такое универсальное судно, которое может перевозить различные типы грузов, в том числе и контейнеры. Но есть большое отличие от чистых контейнеровозов. Допустим, если взять мой контейнеровоз, на котором я много уже отработал, и предыдущие суда, у нас есть антихиллинг система. То есть такие балластные танки, между которыми находится очень мощный балластный насос, и этот балластный насос между двумя этими танками, не находится по бортам судна, способен быстро перекачивать балласт. Но, тем не менее, не настолько быстро, чтобы в моменте, за секунды компенсировать крен. Нет. Просто останавливаются грузовые операции. Если судно получает крен на один из бортов, во-первых, надо выяснить, почему этот крен возник. И чтобы быстро ликвидировать крен, там в течение 50 минут, 5-10 минут, не 50, перекачивается балласт с одного танка в другой. Для этого специально есть вот эта антихиллинг система. На General Cargo Vessel такой системы, скорее всего, нет. По крайней мере, те мои коллеги, которые на них работают, мне о такой системе не рассказывали. В любом случае, при получении такого сильного крена старпом должен был уже останавливать грузовые операции. Здесь грузовые операции, как мы видим, не были остановлены. Крановщик продолжает грузить, и крановщик ставит еще один тяжелый контейнер опять на правый борт. Это приводит к тому, что судно получает сильный крен. Люди стоят непосредственно под этими контейнерами, ну, какие-то бесстрашные совсем. Я бы в этом моменте уже бежал оттуда. Судно получает сильный крен. Это приводит к тому, что начинают сыпаться контейнеры непосредственно на причал. Транспорт отъезжает. Водитель, скорее всего, понял, что что-то прошло не так. И судно начинает отходить от причала. Скорее всего, были порваны продольные концы кормовые. Контейнера сыпятся дальше, падают в воду, и где-то вот в этот момент, к сожалению, один из работников порта расстался с жизнью. Нам не говорят, он был на причале или он находился на борту судна, но чуть позже появились кадры, как его тело достали из воды, и он был перегружен с лодки на причал. Что интересно, вот на этих кадрах мы видим контейнеры, которые хаотично лежат, непонятно, то ли на причале, то ли в воде. И практически ни на одном нет, я не вижу, ну, может быть, просто плохое качество, я не вижу твислоков. То есть того крепежного материала, который должен быть между контейнерами и между контейнером палуба. У контейнера есть 4 точки опоры, как вы понимаете, да, 4 угла. В каждый из этих углов, эти углы называются фитинги. Там есть отверстие, и в каждый из этих углов в это отверстие вставляется специальный замок. Называется твислок. Он может быть автоматическим, полуавтоматическим, и либо мануальным, либо в ручном режиме он закрывается. Более подробно про крепежную систему контейнеров я рассказывал в своем видео. Ссылочка у меня над головой. Кому интересно, проходите, посмотрите. И здесь я не вижу ни одного твислока в этих контейнерах, которые лежат на причале, и контейнеры, которые стоят на борту судна. То есть, как они их грузили без крепежного материала, ну, для нас это недопустимо на наших контейнеровозах, на нашем флоте, на котором мы работаем, международном. Каждый контейнер должен иметь 4 твислока. Даже если их 3, контейнер не допускается к погрузке. Здесь я, честно говоря, не вижу ни одного. Может быть, они их собирались крепить только с помощью lashing bars and turnbuckles, то есть крепежный материал, который ставится крест-накрест и зажимается. Но это, опять же, на нашем флоте недопустимо иметь только такой крепежный материал. Тем более вот здесь вот даже на крышке видно, что есть места под эти, вот видите, желтого цвета. Это как раз ISO-сокеты, так называемые на сленге стаканы, куда эти твислоки вставляются на палубе. Вот на этих кадрах мы видим, как привезли тело погибшего работника в порта, и на данный момент судно все еще находится у причала в порту Сурабая, вот в таком вот положении, продольные концы заведены, но в тот момент, мне кажется, что когда судно начало резко отходить от причала, они порвались, они лопнули. Что могло привести к такому происшествию? По моему личному мнению, исходя из практики, это
превышение допустимого веса контейнера и неправильная его постановка расположения на борту судна. Смотрите, контейнеровоз грузится следующим образом. В трюм ставятся контейнеры, да, ну это понятно. Они ставятся в определенном порядке и в определенной последовательности. То есть нельзя даже в трюм ставить контейнеры хаотично. Сначала ставятся тяжелые, потом полегче, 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 и наверху самые легкие. Закрывается крышка, и дальше происходит то же самое. На палубе ставятся сначала тяжелые, потом легче, потом еще легче, и самые легкие, либо пустые, вообще на самый верх. Это делается для того, чтобы соблюдать правильную метацентрическую высоту. Чтобы не сильно вас грузить вот этими теоретическими и практическими морскими терминами, я поясню на примере автомобиля. Смотрите, у вас есть какой-то резкий поворот. Вы заходите в этот поворот на скорости 100 км в час на спортивном автомобиле. Легко заходите, потому что у спортивного автомобиля очень низкий центр тяжести, двигатель находится близко к земле, и это позволяет ему легко пройти на скорости этот поворот. И в этот же самый поворот, допустим, заходит фура, да, без прицепа, просто большой грузовик. В этот поворот он не сможет зайти на такой скорости, потому что у него центр тяжести находится выше, чем у спортивного автомобиля. То есть ему нужно сбросить скорость и легко и медленно пройти этот поворот. Если вы на фуру поставите еще что-то сверху, да, еще один контейнер, то есть у него, допустим, будет не один контейнер за кабиной, а два контейнера, то на этой же скорости, на которой он заходил в поворот с одним контейнером, с двумя контейнерами, если он будет заходить, он перевернется. Это то же самое, ну, примерно относится и к флоту. То есть мы не можем грузить очень тяжелые контейнеры наверх, потому что это приведет к тому, что метацентрическая высота окажется отрицательной, либо ниже лимита, а лимит рассчитывается для каждого судна конкретно. То есть если метацентрическая высота будет отрицательной, это приведет к тому, что судно потеряло остойчивость, а потеря остойчивости — это неспособность судна вернуться в первоначальное положение после того, как оно отклонилось. Допустим, судно стояло ровно, да, что-то на него подействовало, воздействие внешних или внутренних сил, сильная волна, сильный ветер, судно накренилось, и при хорошей остойчивости оно вернется в первоначальное положение. При плохой остойчивости оно накренится и не вернется в первоначальное положение. При совсем плохой остойчивости, либо ее отсутствия полного, судно перевернется. То же самое примерно произошло и здесь. Метацентрическая высота была ниже лимита, и судно, накренившись, просто не смогло вернуться обратно в первоначальное положение. Но это мое предположение по причинам данной аварии. Могли ли они этого избежать? Да, могли. Надо было сразу останавливать грузовые операции, выяснять, что за вес контейнера, почему судно потеряло остойчивость и так далее. Просто при остановке грузовых операций этого всего могло бы не произойти. Друзья, перед тем, как мы перейдем к следующему случаю, я вас попрошу поставить лайк этому видео. Если у вас уже возникли какие-то вопросы, не стесняйтесь их писать под этим роликом. На все постараюсь ответить. Те из вас, которые уже подписаны, поставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые видео на этом канале. Продолжаем. И не отходя далеко от ситуации, когда контейнеры высыпались за борт судна, находясь в порту, мы возвращаемся. Помните, был случай с судном, которое называется Миссисипи, в порту Лонг-Бич, Соединенные Штаты Америки. Если я не ошибаюсь, это произошло 9, насколько я помню, сентября 2025 года. Тогда с 2 БФ судна Миссисипи на морскую сторону высыпалось некоторое количество контейнеров. На тот момент предполагалось, что за борт попали 75 юнитов. Точную цифру не назвали, потому что было непонятно, утонули ли какие-то контейнеры сразу и остались ли они на борту. И после того, как провели дополнительное расследование при помощи сонаров, при помощи каких-то дронов подводных, было выявлено, что на самом деле за борт попали 95 контейнеров. Сразу же тогда власти, я напомню, установили 500-метровую безопасную зону вокруг контейнеровоза, то есть сюда не могли приближаться, кроме специализированных каких-то буксиров, судов береговой охраны, барж, ну, те, которые получали непосредственно доступ к этому моменту вот этой аварии.
Слава богу, тогда никто не погиб, просто человек, один из работников порта, опять же, получил небольшую травму. И 26 сентября того же 2025 года была закончена операция по ликвидации этой аварии. Все контейнеры были доставлены на берег, одни в нормальном состоянии, одни вот в таком полностью поврежденном, то есть этот контейнер уже никогда никуда не поедет, он просто будет как металлолом утилизирован. И после расследования береговой охраны США, а также NTSB, National Transport Safety Board, именно служба, которая занимается расследованиями как на морском, так и на воздушном транспорте различных происшествий, они еще не выкатили свой final report, то есть причину падения за борт контейнеров нам еще не рассказали, будем ждать, но такие дела, честно говоря, быстро не делаются. И вы, когда я перейду к следующему событию, поймете, что это на самом деле так. В общем, судно Миссисипи, которое, кстати, тогда, на момент трагедии, да и сейчас, оно находится под чартером компании ЦИМ израильской, сейчас работает себе, дальше приносит деньги своему хозяину. Последнее, о чем я вам сегодня расскажу, это суд над капитаном судна «Салонг», который закончился 2 февраля, суд закончился, не капитан закончился, суд закончился 2 февраля 2026 года, то есть вот буквально в этот понедельник был вынесен ему приговор. Для тех, кто не знает об этом случае, я сообщаю, что 10 марта 2025 года произошло столкновение между контейнеровозом, 130-метровым контейнеровозом под португальским флагом «Салонг» и танкером Stena Immaculate. Контейнеровоз покинул порт Шотландии, один из портов Шотландии, и направлялся в Роттердам. В свою же очередь Stena Immaculate стоял на якоре и ожидал постановки к причалу. На борту танкера на тот момент находилось 220 тысяч баррелей, подчеркиваю, не тонн, а баррелей авиационного топлива, которые он должен был доставить для войск США, которые находятся на территории, соответственно, Объединенного Королевства. Контейнеровоз «Салонг» работал под португальским флагом, порт Мадейра, это офшорная территория Португалии, и это важно. В свою очередь, танкер Stena Immaculate работал под американским флагом, и там был американский экипаж на тот момент. В результате столкновения произошел моментально пожар, потому что был пробит один из танков, в котором, собственно, хранилось вот это авиационное топливо. 7-й танк на танкере был пробит. Кстати, сам контейнеровоз перевозил также опасный груз, что абсолютно нормально. И этим опасным грузом являлось виски. Да, алкоголь. У нас сейчас есть кадры, вот смотрите, это кадры, которые были опубликованы совсем недавно. Сразу их не было. Камера находится на борту танкера, и видно, насколько быстро после того, как они столкнулись, произошло воспламенение. Также есть кадры из контейнеровоза, скорее всего, снимали из какой-то каюты. Видно, что в момент столкновения был туман, и по заявлениям свидетелей, которые давали показания по этому делу, видимость составляла от 0,25 мили, то есть это 2,5 кабельтовых, всего один кабельтов, я напоминаю, это 182 метра. В общем, видимость составляла от 0,25 кабельтовых до 2 миль. В момент столкновения в вахту на контейнеровозе стоял капитан, гражданин Российской Федерации Владимир Мотин. 59 лет ему тогда на тот момент было. К сожалению, тогда погиб один из членов экипажа контейнеровоза, который находился в момент удара, в момент столкновения. Ну, вообще, теоретически это можно назвать навал, потому что столкновение в морской отрасли по морскому праву столкновением называется тогда тот случай, тот эпизод, когда сталкиваются два объекта, которые двигаются. В данном случае один объект двигался, второй стоял на якоре. И в самих отчетах следователей это называется как collision. С английского языка это переводится как навал. То есть один объект, который имел ход относительно воды или относительно грунта, навалился на другой объект, который стоял в данном случае на якоре. В результате этого столкновения, к сожалению, на контейнеровозе «Салонг» погиб матрос, 38 лет, гражданин Филиппин,
Тогда, в тот момент, когда все это произошло, его жена была беременна вторым ребенком. Она находилась на 7-м месяце беременности, она тоже выступала в суде. К сожалению, ребенок никогда уже не увидит своего отца. Более того, даже тело не смогли найти. Все это событие произошло в Северном море, в 14 морских милях от эстуария реки Хамбер. Судья зачитал приговор, который гласил, что это убийство по неосторожности в результате грубой халатности со стороны капитана, и приговорил капитана Мотина к 6 годам лишением свободы, которые он будет отбывать на территории Объединенного Королевства, на территории UK. У него будет право на условно-досрочное освобождение после того, как он отбудет там 4 года. Столкновение произошло в тот момент, когда контейнеровоз шел со скоростью в 16 узлов. А это довольно быстро. По заявлению прокурора, капитан сделал абсолютно ничего, то есть вообще ничего не сделал для предотвращения этого столкновения. Сам капитан в свою защиту говорил, что он пытался, якобы он заметил, что судно двигается курсом на столкновение с танкером, и он попытался отключить авторулевой. А судно шло на авторулевом, и это абсолютно нормально. Мы, находясь в открытом море, используем авторулевой. Мы не держим физически матроса у штурвала. Матрос находится для того, чтобы наблюдать за окружающей обстановкой, но даже в тот момент, когда была очень сильно плохая видимость, а хорошая морская практика нам говорит о том, что в условиях ограниченной видимости необходимо иметь на мостике дополнительный лукаут, то есть дополнительного вперед смотрящего для мониторинга ситуации вокруг судна. Также нужно вести наблюдение всеми доступными визуальными, слуховыми и вообще любыми средствами, которые у вас для этого есть. Тем не менее, капитан находился на мостике сам, и по его заявлению он попытался отключить авторулевой для того, чтобы избежать столкновения. У него это не получилось, потому что он нажал почему-то не ту кнопку. Как выяснило следствие, что судно Stena Immaculate появилось на радаре у Солонга за 36 минут до столкновения. Этого времени более чем достаточно для того, чтобы среагировать. Скорее всего, как я думаю, и это подтвердило, я говорил это почти год назад, и следствие это подтвердило, на мостике была отключена система BNWAS, то есть это Bridge Navigational Watch Alarm System, а эта система должна быть всегда включена, когда судно находится в открытом море. Краткая справка, что это такое. Это система, которая, если она активирована, вы должны подойти и нажать определенную кнопку каждые, там, допустим, 12 минут. Не более чем 12 минут. От 1,5 до 12 минут выставляется интервал времени. И если вы эту кнопку не нажимаете, то по всему судну через какое-то время звучит General Alarm, то есть общая тревога, и сигнализирует о том, что что-то на мостике идет не так. Эта система была отключена. Также на судах у нас есть система предупреждения столкновения, когда радар вам сигнализирует о том, что у вас что-то находится на курсе, измените свой курс, сделайте что-нибудь для того, чтобы избежать столкновения. Эта система тоже была отключена. И многие ее отключают, и что приводит вот к таким вот авариям. Помните, в прошлом году был случай, когда тоже контейнеровоз выехал на один из фьордов, чуть не заехал в спальню к дедушке. Там на том судне эта система тоже была отключена. У меня часто спрашивали под предыдущими роликами, почему капитан стоял вахту. Якобы капитан вахту не стоит. Смотрите, здесь мы возвращаемся к тому, что судно работает под флагом Мадейры, под португальским флагом, а Мадейра — это офшорная территория. У нас на судах есть так называемый сертификат, который называется Minimum Safe Manning, то есть минимально допустимый экипаж, который обязан быть на борту судна. Этот минимум Safe Manning сертификат зависит от размеров судна и от флага, под которым он ходит. И насколько я знаю, что работая под флагом португальским, именно зарегистрирован в Мадейре, который является офшорной территорией, этот минимум Safe Manning сертификат предполагает, что на борту судна есть из штурманов только капитан, старпом и второй помощник, даже нету третьего. И поэтому капитан и стоял вот эту вахту 8, 12, 20, 24. Капитанская вахта
когда отсутствует третий помощник. То есть, если есть третий помощник, то стоит старпом, второй, третий. Если нет третьего помощника, то либо старпом и второй стоят 6 через 6, а это уже может быть конфронтация, нарушение так называемых rest hours. Не заморачивайтесь, что это такое, это тема для отдельного видео. Либо стоит капитан вахту, и они все стоят 4 через 8. То есть 4 ты на вахте, 8 отдыхаешь. В этом случае конкретно так и было. Со стороны танкера Stena Immaculate, естественно, тоже были свидетельские показания, моряки их давали, и все как один заявили, что после того, как произошло столкновение, в первые секунды они были ошарашены. Сначала они были немного в шоке, что произошло, никто не понимал, что случилось. Через несколько секунд после столкновения, естественно, сыграло огромное количество алармов, всевозможных тревог. По громкой связи сказали, что произошло столкновение с другим судном, fire on board. На судне развивается пожар. На танкерах используется система так называемых инертных газов, которая также была, скорее всего, сразу же активирована. Инертные газы служат для того, чтобы заполнить пространство грузовое вот этими самыми инертными газами, тем самым снизив содержание кислорода для предотвращения горения. То есть, когда активируется система инертных газов, они попадают в хранилище, где хранится груз на танкере, и понижают содержание кислорода до около 5%, а 5% кислорода в окружающей среде не дают произойти горению. Но, тем не менее, один из трюмов получил такие повреждения, что он был просто пробит насквозь, был открыт большой доступ в окружающую среду, то топливо, которое хранилось на танкере, попало сразу же в море, был большой разлив. Это хорошо, что экипаж Stena Immaculate очень быстро отреагировал. Они моментально начали бороться с пожаром, активировали систему Fire Monitors, так называемые, пожарные гидранты, пожарные бронзбойты, начали охлаждать смежные танки, тем самым предотвратив возгорание остальных танков. То есть у него на борту 16 танков для груза. Один из них только пострадал. Остальные танки не пострадали. То есть 8 дней тушили этот пожар, и все 8 дней работала система Boundary Cooling на борту судна, то есть охлаждение. Также охлаждалось и тушилось судно посредством буксиров, посредством пожарных катеров извне, то есть с внешней стороны тоже заливали водой и охлаждали судно для того, чтобы не произошло дальнейшее возгорание. После того, как было понятно, что экипаж сделал все возможное со своей стороны, оба экипажа, как и контейнеровоза Салонг, так и танкера Stena Immaculate, покинули борт судна, но, к сожалению, как я уже говорил, один из членов экипажа контейнеровоза Салонг так и не был найден. Сначала он значился как пропавший без вести, но через некоторое время задекларировали то, что он погиб. Мог ли капитан контейнеровоза предупредить столкновение, даже если он, как он сам заявил, нажал не ту кнопку, у него были проблемы с автопилотом? Да, мог. Тем более это рабочее время, белый день, то есть в машинном отделении находится экипаж. И даже если у вас отказывает авторулевой, есть несколько способов его выключить физически и перейти на ручное управление. Даже если у вас отказывает ручное управление на мостике, есть способ, когда вы переходите на аварийное управление в машинное отделение и управляете непосредственно баллером, непосредственно пером руля, находясь просто в steering gear руме. Это румпельное на судне называется такое помещение, где стоят механизмы, которые steering pumps, насосы, электромоторы, которые управляют непосредственно пером руля. Туда можно перевести локальное управление и оттуда управлять. На все это нужно совсем немного времени. Тем более, как заявляет капитан, он заметил заблаговременно, что судно идет на столкновение. Почему не был отключен принудительно автопилот, непонятно. Почему не перешли на ручное управление, непонятно. Почему, даже если все заметили, даже если поняли, что автопилот не работает, даже если поняли, что не работает ручное управление на мостике, почему не перешли на аварийное управление в машинное отделение? Проанализировав отчеты, которые я, кстати, прикреплю, ссылочка в описании, посмотрите сами, почитайте, я могу сделать вывод, что, смотрите, отключен BNWS, система, которая, надо кнопку нажимать,
Она, кстати, обращает ваше внимание, что что-то вокруг происходит. Да? Вы нажимаете кнопку, а кнопки расположены в тех местах намеренно, специально, чтобы вы оценили окружающую обстановку. Вы подошли, нажали кнопку и краем глазом что-то увидели, что происходит вокруг. Возле радара, не возле иллюминаторов и так далее. Смотрите, BMW отключен. Система предупреждения алармов о столкновении отключена. Лукаута, то есть вперед смотрящего на мостике нет в условиях ограниченной видимости, а он там должен быть. Анализ этого дает простой результат, что просто капитан не заметил, что он двигается курсом на столкновение с танкером. Все. Поэтому 6 лет, через 4 года будет возможность на условно-досрочное освобождение. Пишите свои мысли по этому поводу, пишите, что вы думаете по поводу того, справедливен ли приговор или нет. Также по предыдущим случаям можете написать свое мнение, можете написать свои вопросы. Я постараюсь на все ответить по мере возможностей, по мере того, насколько я в этом компетентен. А с вами был капитан Максим. Спасибо, что смотрели. Спасибо за ваше внимание. Еще раз поставьте лайк, если еще не поставили. Подпишитесь на канал, если вам интересно. Те из вас, кто уже подписался, прожмите колокольчик, чтобы не пропускать новые выпуски, новые видео. С вами был капитан Максим, канал Макс Мастер. Еще раз спасибо за внимание. Я на связи.